Всем привет, дорогие друзья! В этом видеообзоре я вам покажу, как построить камень. Для этого нам понадобится один красный факел, один раздатчик, один рычаг, один липкий поршень, один камень, несколько кирпичей, 5 или 4 красной пыли и одна ступенька и несколько огненных шаров. Строить надо обязательно не из горючих блоков. Строим 2 стенки не из горючих блоков. В 2 высоту. Выкапываем 2 блока. Строим вот такой. Так, сюда мы ставим липкий поршень поверх него, раздатчик. В раздатчик мы суем огненные шары. Вот. Потом бьем. Сейчас скелет убить надо. Ну, давайте поспим. Да все. Первый. Вот. Он погиб. Потом перед липким поршнем ставим адский камень. На адском камне мы строим стенку. Потом вот рычаг ставим обязательно сюда. Проводим 2 кирпича. Потом красная пыль. Считай, на него не ставится, на раздатчик. Нажимаем на этот блок. Вот потом рядом капаем блок. Дырочку обязательно ставим красную пыль. На красную пыль мы ставим красный факел. Получается такая схемка. Вот считай, весь камин. Закрываем это все, чтобы было похоже на камин. Вот я закрою так, чтобы была коробка. Ну, вы можете закрыть, чтобы не было коробки. Вот. Теперь берем прутья и закрываем. Вот. Кажется, не очень большой. Ладно, вот. Камин как камин. Я делаю вот так. Вот, весь камин готов. Вот он такой мини-каминчик. Ставим кирпичную ступеньку. Вот она вот так стала. Нажимаем рычаг. И опа, огонь. Рядом мы можем построить диванчик. Давайте построим его. Так. Или кресло. Вот. Такой кресло. Подкидываем огонька. Итак, всем спасибо за просмотр. Чем больше лайков, тем больше видео. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До свидания.